Примерь к себе своим воображением. Примерь к себе своим воображением все то, что прочитал или услышал. Для снайпера сегодня я мишенью, всем хищникам меня Бог сделал мышкой. Ни час, ни сутки, но сплошная жизнь. На выходе и входе за обедом стреляют точно в лоб и давят только вниз. Задача выжить и ни одной победы. Я успевал на каждом повороте засеять поле, застолбить межу. Со Златоустом путь житийный пройден, с той стороны земли на все гляжу. С той стороны земли на все гляжу. Хотя, как знать, когда я ускользну. Стрельба и от петля не захватили. Враг не достал и стратил всю казну. Уверенность пожег в истерике, в бессилии. Их совещание по тайным кабинетам, моим паролем, кличкой, псевдонимом, пропитанные, обклеены планшеты. Так день и ночь, а стрелы мимо-мимо. Я успевал на каждом повороте засеять поле, застолбить межу. Со Златоустом путь житийный пройден, с той стороны земли на все гляжу. С той стороны земли на все гляжу. Их измотало в горных перевалах, там след моей ступни не распетлял. По шахтам, гротам, по лагам, отвалам исследуют святых, о ком я начитал. Мой бег, мои убежища с Давидом, за мною доик бешеный Саул. Они разведали, что ем я мед Такриды, а штаб-квартирой избран Барнаул. Я успевал на каждом повороте засеять поле, застолбить межу. Со Златоустом путь житийный пройден, с той стороны земли на все гляжу. С той стороны земли на все гляжу. Я с Моисеем на своей вершине последний раз смотрю из-под руки. Враги с собаками, с биноклями в машине мой след вынюхивают у кустов реки. Моя погоня гнались до упаду, я отошел, недосягаем вам. Прощай, земля, азарт, закон, ограда, мой труд, следы читайте по слогам. Прощай, земля, азарт, закон, ограда, мой труд, следы читайте по слогам. Я успевал на каждом повороте засеять поле, застолбить межу. Со Златоустом путь житийный пройден, с той стороны земли на все гляжу. С той стороны земли на все гляжу. Я успевал на каждом повороте засеять поле, застолбить межу. Со Златоустом путь житийный пройден, с той стороны земли на все гляжу. С той стороны земли на все гляжу. Не спешите меня хоронить. Не спешите меня хоронить, я прощаюсь с оставленным телом. Обредите меня для войны, для последнего страшного дела.
40 дней по мытарствам идти, 20 разных таможен не схожих, там дотошный допрос будут бить, колотить, строить черные адские рожи. Столько рыл перепончатых крыл, скрежет злобы бесовской постылой, обо всем испытание, что ел и что пил, как почем небесам не коптил ли. Мой язык, если к правде привык, ну а если неправда найдется, и за мысли мои не любил ли кривых от рождения и до погоста. Поддержите молитвой мой путь не окончен, враг вплотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно из псалтыри, из тысячи ружей. За развратные мысли по числам, по часам и минутам припомнят, верил в жертву Христа или был атеистом, жил невенчанно или законно. Погодите судить, я не умер еще, судят недруги, лают нахально. Перед вами живыми давать не отчет, перед страшной дорогою дальней. Если вы мне простите грехи, истребите долги и сожжете, вам на память оставлю гнилые мехи, проводите их с малым почетом. Схороните меня в сапогах, в моей робе тюремной, в заплатах. В них прошел я Чечню, Карабах, всех мирил со Христом не за плату. В них прошел я Чечню, Карабах, всех мирил со Христом не за плату. Поддержите молитвой, мой путь не окончен, враг вплотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно из псалтыри, из тысячи ружей. Не спешите меня хоронить, я прощаюсь с оставленным телом. Обредите меня для войны, для последнего страшного дела.